Так, в общем, Honda CR-V, ремонт замка зажигания. Сейчас клиент еще поедет, ключик переточит. У нас 2 года гарантии. От прошлого ремонта каким-то чудо-мастером проездила машина буквально 1,5 года. И все, стало. Теперь замок даже на изношенном ключе более-менее работает, а то вообще не поворачивался. Повытаскивали пины, что-то там сверлили, неизвестно для чего, сам корпус замка. В общем, обращайтесь, делаем качественно, профессионально, даем на свою работу всегда гарантию.